Мы нашли, знаете, такую фишку, которая привела к тому, что мигранты стали потихонечку покидать Российскую Федерацию. Глава Следственного комитета РФ Николай Бастрыкин объявил охоту на мигрантов. Для этого подчиненное ему ведомство внедрило специальную практику. Мы стали реализовывать положение Конституции и наших законов о том, что лица, получившие гражданство, должны встать на воинский учет и в случае необходимости принять участие в специальной военной операции. По словам Бастрыкина, СК вместе с силовиками удалось отловить уже около 30 тысяч приезжих, получивших гражданство РФ, но не желающих идти умирать за идеи Владимира Путина. Уже порядка 10 тысяч из них направлены в зону специальной военной операции. Нам говорят, зачем они там нужны, товарищи? Рыть окопы? Укрепления создавать? Для этого нужны действительно хорошие рабочие руки. Поскольку человек не очень умный, он не отдает себе отчет, что главная проблема российской экономики сегодня – это отсутствие трудовых ресурсов, дефицит трудовых ресурсов. Потому что миллион человек уехало, потому что 500 000 там воюет, потому что еще там несколько миллионов человек вместо того, чтобы мирными профессиями заниматься, они перешли на работу в военно-промышленный комплекс. Примечательно, что ранее российское правительство, дабы компенсировать кадровый голод в стране, само пригласило трудовых специалистов из Средней Азии с перспективой получить гражданство РФ. Российская Федерация является, что там у них огромный пробел с трудовыми кадрами, с трудовыми резервами. У них не хватает людей на работу, там, водители автобусов. Эти люди делают черновую работу, за которую не хотят браться сами российские граждане, особенно в Москве, в Питере. Однако массовая миграция вышла из-под контроля правящего режима. Свое недовольство в отношении миграционной политики Путина начал высказывать уже и глубинный народ. Мигранты из Средней Азии отбирают рабочие места у нас. Демпингуют цены, снижают, и наши российские люди, жители России, вынуждены соглашаться на работу такую же, но за маленькие деньги. Надоели везде, в магазинах, в обслуге. Ужасно. Я живу как в Душанбе. И в метро одна, но так нельзя говорить. Они все настроены в Российской Федерации против мигрантов, против приезжих, у кого цвет кожи не такой, говор не такой. То есть им это все не нравится, но Российская Федерация, она держится на мигрантах. В имперской России начались повсеместные стычки мигрантов и коренных жителей. Вон там, возле Волколомки, чувак с автоматом стоит. Вон он, да. Случай, произошедший в городе Электросталь Московской области, когда парни средь белого дня срезали скальп, является чудовищным и вопиющим. И таких случаев насилия от мигрантов тысячи по всей России. Мы все должны понять, что жить так дальше нельзя. Мы должны, мне кажется, честно сказать сами себе, о чем мы добиваемся. С какой целью мы завозим мигрантов в нашу страну. Это может быть экономическая политика, когда нам говорят, что мы не можем обойтись без мигрантов. Это может быть какие-то политические соображения, о которых, может быть, мы не догадываемся, но они существуют. В результате силовики объявляют охоту на ведьм. Волна массовых рейдов и облав захлестнула мечети и предприятия, где работают трудовые мигранты. Так, граждане, минуточку внимания. Будете доставлены в военный комиссариат районный для дальнейшей постановки на воинский учет. Главная цель силовых ведомств – мужчины, которые недавно получили гражданство РФ, но не спешат отдать жизнь за новую родину. Квартире документы были, я забыл взять с собой. Документы нет, пришли с собой, садись в машину. Я туда сел, меня одно медицинское учреждение, там в подвале, оказывается, КПЗ есть, туда запихнули. 4 дня прошел, меня там держали, оттуда я не вышел. Сказали, пойдешь воевать.
После проверок так называемых новых русских отправляют на войну в Украину, угрожая депортировать за отказ. Ну а тем мигрантам, кто еще не успел получить российский паспорт, обещают его дать по ускоренной процедуре сразу после подписания контракта с Минобороны. Что это целенаправленная политика по как можно скорейшему набору вооруженных сил Российской Федерации все большего количества человек. То есть все больше и больше людей нужно. Желательно, чтобы это была сила бесплатная или с минимальной оплатой, потому что мы с вами знаем, какие деньги предлагают российским добровольцам. От $7 тысяч до $18 тысяч. Это разовые выплаты. То есть деньги не маленькие. За последние 2 года 70 раз уже сумма повышалась. 70 раз, Карл, на секундочку. А мигрантов можно просто брать, отлавливать, отправлять их на войну. Очень активно работают по людям, которые только-только получили российское гражданство. И апелляция такая. Российский паспорт – это не только права, но еще и обязанность. Получил российский паспорт – иди служи в российскую армию.